Добрый день, уважаемый зритель, с вами доктор Константин. Наша сегодня интересная тема видеоурока: продолжительный кашель, либо уже хронический кашель, либо состоявшийся кашель, либо человек не может ничего со своим кашлем поделать. Давайте разбираться. Разбираться здесь очень все просто. Некоторые сейчас скажут, это заболевание легких. Нет, помните, перед тем, как заболеть легких, то есть болезнь должна вселиться в легкие, простите, она должна пройти правильно все верхние дыхательные пути, пройти бронхиальное дерево, бронхи, а уж потом войти в легких. Потому сначала нужно смотреть, в каком состоянии верхние дыхательные пути. Вот и все. Хотя нужно, мы не сказали самый первый нюанс, хотя кашлю нужно сказать спасибо, почему благодаря кашлю выходят частицы, скажем так, инфекций, которым что в организме не место. И кашель помогает их выдворить из нашего организма. Потому отчасти мы скажем спасибо кашлю и скажем, что у этого, простите, человека очень хороший иммунитет. Вот и все. Но ищите болезни в верхних дыхательных путях. Это чаще всего продолжительный кашель людей, страдающих бронхиальной астмой. Вот, хроническим бронхитом уже состоявшимся. Здесь острый бронхит не входит. Вот, потому здесь нужно давать ответ. Но восточная медицина здесь, скажем так, вы знаете, должна четко дать вам определение. Еще раз говорю, многие приходят люди к иглотерапевтам и говорят, вот иглотерапевт послушал пульс, посмотрел язык, и он знает, что колоть. Это неправильно. Это неправильно. Рефлексотерапевт должен вам провести диагностику, четко сказать и показать, которые меридианы контролируют у нас бронхи, легкие, верхние дыхательные пути, должен показать, в каком они состоянии. А уж потом делать вам иглоукалывание, либо что-то предложить, допустим, с народной медицины, траволечение. Вот, допустим, траволечение можно при всех воспалительных процессах, которые вызывают кашель у человека, продолжительно употреблять? Да, можно. Кто из рефлексотерапевтов вам такое говорил? Думаю, мало кто вам скажет это. Или наоборот, мы провели диагностику 12 меридианов, они слабые, вялые, нет энергии содержать физическое тело человеческое в норме, нет. Ее нужно что? Дать. Давайте возьмем один меридиан, так как мы читаем от точки R27 шуфу и меридиане легких. Смотрите, где меридиан проходит, где он заканчивается, контролирует верхние дыхательные пути, контролирует бронхологическое дерево, бронхи, легкие и верхние дыхательные пути. Вот элементарно просто. А теперь смотрите, в каком состоянии данный меридиан. Вы четко должны дать ответ. Вы знаете, вот иногда меня обвиняют те, кто звонит на консультацию, но не обвиняют, а говорят, вы знаете, вы так грубо, конкретно, скажем так, консультируете, требуете ответа, вы нас поставили в неловкое положение. Мы даже не можем ответить на ваш вопрос, правильно? Человек даже не может вопрос ответить, откуда у него кашель происходит, а когда он начался. А сколько месяцев уже кашель? Представляете, человек хозяин своего организма и не знает его. Он веряет себя врачу, который просто писулечками занимается и все. Потому важность в любой диагностике и консультации, что раскрыть, откуда корень произошел кашля. Вот и все. И один из меридианов, который может этому нам помогать, это меридиан почек. Вот вам, пожалуйста, посмотрите, что он контролирует. И точка R27 шуфу нам в помощь при продолжительном кашле. Но диагностика 12 меридианов является основной, помните. Если вы не знаете, как работает данная точка, точка R27 правая тонизируется массажными движениями, а левая седатируется. На следующее утро вы должны сделать наоборот. В вечернее время лучше точки не брать. Не брать до тех пор, пока вы не проведете диагностику 12 меридианов. Спасибо за внимание.